gopantasyagrajamuripurim maturingostuvatim Radha kundamagiribaram Oho radhika madhavasam praptoyasya pratita kripaya Sri Guru tam natosmi Gurave Gaurachandraya Radhikaya Tadale Krishnaya Krishna Bhaktaya Tad Bhaktaya Namo Nama Anandalila Maya Vigrahaya Hema Badibhyas Chavi Sundraya Tasmai Maha Premara Sapradaya Chaitanya Chandraya Namo Namaste Chaitanya Chandraya Namo Namaste Chaitanya Chandraya Namo Namaste Sham Sundar Shikanda Shika Smaraha Smurali Manoara Radhika Rasika Mama Kripa Nidhe Sapriya Charna King Karim Kuru Tavaivasmi Tavaivasmi Najivami Tvayavina Tivikyaya Devitam Nayamaham Charanantikam. First of all, I offer my Sastang Dandavat Puspanjali, my heart like flowers, thousands of times, at the lotus feet of my holy master, my supremely worshipable spiritual Gurudev, Nityalila Pravishta Om Vishnupad Ashto Tarasatasi Rupanuga Acharyavarya Srila Bhakti Vedanta Narayan Goswami Maharaj. Прежде всего я предлагаю свою Шаштанга Дандават Пушпанджали, свое сердце, подобно лепесткам цветов, тысячи и тысячи раз у лотосных стоп моего духовного учителя, Нитя Лилы Правишты Ом Вишнупада Штотара Шата Шри Рупа Нуга Чари Вари Шрилы Бхакти Веданты Нарайны Госвами Махараджа. Secondly, I offer my pranam thousands of times at the lotus feet of my Param Gurudev to Srila Prabhupada and to all of us, Rupanuga Gaudiya Guru Parampara. Затем я предлагаю тысячу поклонов у лотосных стоп моего Парам Гурудева, Шрилы Прабхупады и всей Шри Рупануги Гуру Парампары. And finally, I offer my pranam to all the assembled Vaishnavas and Vaishnavis, Vanchakalpa Turubhasya, Kripa Sindhubhyavata, Putitanam Pavanibhyo, Vaishnavibhyo Namo Namo. So today, we are celebrating the most auspicious occasion of Sri Nityananda Trayodasi, Sri Nityananda Prabhu ki jai! Сегодня мы празднуем самый благодатный, милостивый день, день явления Шри Нитянанды Прабху. Who is Nityananda Prabhu? Кто такой Шри Нитянанда Прабху? Брджендра Нандана Чи Сачи Сута Хойло Се Баларам Хойло Nitai. Sri Narottam Das Thakur said, when the son of Nanda Maharaj, that is Shyam Sundar, Sri Krishna himself, appeared in this world as Sri Sachinandan Gohari, at that time Sri Krishna's elder brother Balaram appeared as Nityananda Avadhut. Srila Narottam Das Thakur объясняет, что когда сын Нанды Махараджа Шьяма Сундар Шри Кришна пришел в этот мир в облике Шри Сачинандана Гаура Хари, то его старший брат Баларам пришел в этот мир в Гора Лилы в облике Шри Нитянанды Прабху. So, Sri Krishna is the Advaya Gyan Paratattva, the Supreme Absolute Truth, the non-dual ultimate reality. Шри Кришна является Арамтатвой, высшей недуальной реальностью. And His Divine Swarup is called a Swayamrup, the original form of Godhead, from whom all other forms derive whatever Aishwarya, opulence or Madhurya sweetness they have, comes from the original form, Swayamrup Sri Krishna, which is independent. He does not depend upon any form of Godhead for his own unlimited opulence and sweetness. Изначальный облик Шри Кришны называется Свайамрупа. Это тот оригинал облика Верховного Господа, который не зависит в своей Мадхуре и в своей Шваре ни от каких других ипостасий или аватар. Он изначален. So when Sri Krishna expands himself into another form,
And that form, his complexion and mood have some speciality. Then that expansion is called Vaibhav Prakash. И когда изначальный облик Шри Кришны, Свайамрупа, преображается в какой-то другой облик, который отличается от изначального или настроением, или цветом тела, этот облик называется Vaibhav Prakash. So, Balaram Prabhu is Krishna's Vaibhav Prakash expansion. Balaram Prabhu является Vaibhav Prakash expansion Шри Кришны. Keshavadrita Haladara Rupa Jai Jagadish Hare Jai Jagadish Hare Jai Jagadish Hare. All glories to the Supreme Lord Sri Krishna, who has taken the form of Haladara, that is Balaram Prabhu. Вся слава Верховному Господу Шри Кришне, который принял облик Халадхары, то есть Баларама Прабху. So Balaram Prabhu, he is Sri Krishna himself, but his mood is somewhat different and his complexion is somewhat different. Balaram Prabhu – это тот же самый Шри Кришна, но уже в ином облике и в ином настроении. Sri Krishna's complexion is dark, whereas Balaram's complexion is fair. Кришна темного цвета, а у Баларама светлая кожа. Krishna has the mood of the Vishai Vigraha, the object of everyone's love. But Balaram Prabhu considers himself to be a servant of Sri Krishna. У Кришны Абиман Вишай Виграхи, он считает себя объектом любви всех. А Баларам считает себя севакой Шри Кришны, слугой Кришны. У него такое настроение. So Balaram Prabhu is the first form of Godhead in with the Sevaka Abhiman, the ego of I am Krishna's servant. То есть Баларам это проявление самого Господа Шри Кришны в настроении слуги Кришны. То есть а Баларам всегда пытается угодить Кришне. So Balaram is also the Akhanda Guru, Tattva Samasti Guru, the totality of Guru Tattva. И также Баларам undivided Guru. Баларам Прабху является Akhanda Guru Tattva, неделимым изначальным принципом, тотальным принципом духовного учителя, гуру. In this world, a person acts in the role of guru when the power of Balaram, the Akhanda Guru Tattva, is acting through him. И в этом мире, когда кто-то уполномочен шакти Баларама Прабху, такой человек может стать настоящим духовным учителем. То есть сила Баларама Прабху действует через такого индивида. So from Balaram in Vrindavan comes the Sankarshan, that is Balaram's form in Mathura and Dwarka. И из изначального Баларама, который вечно пребывает во Вриндаване, исходит форма Санкаршаны, проявление Баларама, ипостаси Баларама, которые живут в Двараке и в Матхуре. He is called Mula Sankarshan. И этот Баларам называется Mula Sankarshan. The root. Mula means root. Mula значит корень. And from that Sankarshan manifests the Maha Sankarshan in Vaikuntha. И из этого Mul Sankarshana уже потом проявляется экспансия Maha Sankarshana в Вайкунтхе. And from that Maha Sankarshan in Vaikuntha manifests Maha Vishnu. И уже из Maha Sankarshana, который живет на Вайкунтхе, проявляется Maha Vishnu. From the pores of his skin, all unlimited, uncountable universes manifest. И бесчисленные вселенные проявляются из пор тела Maha Vishnu. And then he expands again into each universe as Garbhadakshay Vishnu. И затем Господь Махавишну уже проявляется в каждой индивидуальной вселенной как Garbhadakshay Vishnu. And he expands again into every atom of the universe and into the heart of every living entity as Paramatma. И затем он уже проявляется, создает свои бесчисленные экспансии, и в каждой экспансии входит каждый атом и в каждое живое существо. And all these... То есть в форме параматмы Господь живет уже, эта экспансия живет в сердце каждого живого существа. In every universe, at the bottom of the universe, there is Anantashesh. В каждой вселенной, на самом дне вселенной, живет Ананташеш. So, Balaram in Vrindavan has manifested all the holy dham.
То есть во Вриндаване Баларам проявляет всю святую обитель Вриндаван Гаму и проявляет все парафиналии для служения Кришне. Баларам in Mathuran Dwarka has manifested Mathuran Dwarka and all the paraphernalia for Sri Krishna service there. А Баларам в Матуре и Двараке Санкаршан, там он заботится, он создает эти дамы и все парафиналии для служения Кришне. Баларам in the form of Mahasankarshan in Vaikuntha has manifest all the Vaikuntha planets and the paraphernalia for his service there. Уже в ипостаси Махасанкаршаны он создает эти Вайкунтхи планеты и все парафиналии Господа Нараяны там на Вайкунтха. That means in every dham he becomes Asan, Paduka, Bhushan, Chatra, Chamara. He becomes the seat of the Supreme Lord, the shoes of the Supreme Lord, the Chamara of the Supreme Lord, the umbrella of the Supreme Lord, his cloth and ornaments, everything. He's serving in all ways. So his name is Shay. Shay means the remainder. То есть во всех духовных мирах и планах бытия он сам Баларам становится и асаной для Кришны, и его зонтиком, и его обувью. То есть всем, чем служит Кришне, этим всем становится сам Баларам. И его также зовут Шеш. The jivas are called Paramatma Vaibhava. They have also emanated from Paramatma. Дживы, души, называются Параматма Вайбхава. Они проявления Параматмы. So every jiva is also one paraphernalia, potentially one paraphernalia of service to Sri Krishna, Supreme Personality of Godhead. И вот это и указывает на то, что каждая индивидуальная душа по факту парафиналия для служения Верховному Господу. So you can see. Это предназначение души. You can see that Balaram has manifested so many forms, so many levels of existence, including this world and all the living entities, only to serve the Supreme Personality of Godhead. Поэтому, испытывая огромнейший энтузиазм и желание служить Верховному Господу Шри Кришне, Баларам создал все духовные планы бытия. Он создал даму Вриндавана, Матуру, Двараку, Вайкунхи, материальный мир, чтобы во всех этих аспектах бытия служить Господу. So his seva-vritti, his mood of service is unlimited. То есть его сева-vritti, желание служить, оно просто неописуемо. And manifesting his power through Vaishnavas, he expands the service of Krishna through each the disciples of each and every manifestation of Guru Tattva. И проявляя свою шакти, свою силу через в индивидуальных вайшнавах, которые становятся духовными учителями, и он помогает многочисленным живам подключиться к этому потоку служения Шри Кришне. So that very Balaram, who has manifested all these planes of existence only for the ecstatic love for Sri Krishna, he has appeared as Nityananda Prabhu eternally. И тот самый Баларам, который явил все эти бесчисленные планы существования исключительно ради того, чтобы служить Кришне, он и есть Нитянанда Прабху. So don't think that you have no relationship and no connection with Nityananda Prabhu. You have connection and relationship with him. There is nothing which is not connected and related to him. Поэтому не думайте, не считайте себя каким-то отдаленным от Нитянанды Прабху или что он вам неведом или незнаком, что у вас нет отношений. Понимаете, что самой своей жизнью вы связаны с ним. So to remind us of this fact, our Sri Swarup Damodara Goswami in his Kadacha, in his notes, he has given a very beautiful pranam mantra to Lord Nityananda Prabhu. И чтобы донести поглубже эту идею до нас, Swarup Damodara в своем дневнике в Кадаче, он описал эту чудесную молитву, обращение к Нитянанде Прабху. Sankarshana kana toya shayi, gabhuda shayi, chapayobdu shayi, shesha sachasyang sakalasa nitya, nandakya rama sharnam mamastu. May I take shelter of that very Nityananda Prabhu, whose expansions and expansions of expansions are manifest in the form of Sankarshan, Mahavishnu, Gabadakashai Vishnu, Kiridakashai Vishnu, and Anantashai Vishnu. И Swarup Damodara молится, говорит, я принимаю прибежище того Нитянанды Прабху, чьи частичные проявления и части частичных проявлений зовутся, мол, Sankarshan,
Махасанкаршан, Карбадакашай Вишну, Кратишакашай Вишну. So, this is Nityananda Tattva. Это Нитянанда Таттва, то есть пояснение того, кто такой Нитянанда Прабху. Нитай Падакамала Коти Чандра Шушитала Jai Chaya Chagata Jurai Jai Chaya Chagata Jurai He no Nitai Bihine Bhai Radha Krishna Paite Nai Dridha Kari Daro Nitai Pai. Srila Narottam Das Thakur said, the two lotus feet of Nityananda Prabhu are more cooling than millions of moons. Шрила Нарутам Дас Такур говорит, что лотосные стопы Нитянанды Прабху, они более освежающие и прохладные, чем сияние миллионов лун. Just as when one basks in the rays of the full moon, the mind becomes very peaceful. So in the same way, when one takes shelter of the lotus feet of Nityananda Prabhu, it is makes one more peaceful than the effect of millions of moons. Когда человек находится под сиянием лучей луны, его ум тут же успокаивается, он испытывает внутреннее умиротворение. Аналогичным образом, если кто-то принимает прибежище лотосных стоп Шри Нитянанды Прабху, человек тут же испытывает облегчение от этого жара материального бытия. And also, they are compared to a lotus flower. Стопы Нитянанды Прабху сравниваются с лотосами. So the camel only opens in the day. It does not open in the night when the moon is shining. So because his feet are cooling like the moon and compared to a lotus, which is these two metaphors are incompatible. Therefore, it is the implication is that there is a achincha shakti, inconceivable potency in the service of Nityananda Prabhu. Лотосы цветут днем, они распускаются под лучами солнца и закрываются к ночи, они никогда не цветут под лунным светом. И тут в описании стоп Шри Нитянанды Прабху приводятся две исключающие метафоры, то есть несовместимые метафоры, которые указывают на то, что энергия Нитянанды Прабху – это ачинча шакти, непостижимая шакти. So, Heino Nitai Binai Bai Radha Krishna Pai Tinai. Without the mercy of Nityananda Prabhu, no one can attain the service of Radha and Krishna. То есть то, что стопы его сравниваются с лотосами, а что и как что они более прохладные, чем лунный свет. И то есть никто не может обрести милость Радхи и Кришны без не заручившись милостью Нитянанды Прабху. Why? Почему? The pastimes of Radha and Krishna are very confidential. And only those whose buddhi has become sthira, those who are sthita pragya, with a complete steady mind, are able to engage in the smaranam, deep remembrance and internal services to Radha Krishna. Потому что лилы Радхи и Кришны очень сокровенны, и медитация на них недоступна мелкому уму, лишь только тот, кто обладает очень глубоким буддхи, интеллектом серьезным, он может погрузиться в памятование на лилы Радхи и Кришны. Those who have material attachments, worldly desires, ambitions, all these desires and attachments come from astita pragya, unsteadiness of the mind. То есть ум человека перед тем, как он сможет медитировать на лилы Радхи и Кришны, должен стать чистым и спокойным. Человек не может быть обуен вожделением, всякими мирскими страстями, привязанностями, бесконечными, бесчисленными желаниями, потому что все эти анардхи, они возникают от нестабильности ума. But Nityananda Prabhu, being Balaram himself, the master of Sandini Shakti, he gives a chidbal, spiritual strength, that makes the chitta nirvikar, completely still. Но так как Нитянанда Прабху и есть сам Баларам, Прабху, который владеет, он властвует над Сандини Шакти, он наделяет человека чит-балом, духовной силой, then и успокаивает, стабилизирует сознание. Only then the possibility comes to have the darshan of Radha Krishna's service in one's heart. И только тогда возникает возможность приблизиться к служению Радхи и Кришне. So the power of Nityananda Prabhu appears in this world in the form of Sri Gurudev.
И сила Нитянанды Прабху проявляется в этом материальном мире в форме Шри Гуру. Those who engage very sincerely in the service of their Guru, then the Shakti of Nityananda Prabhu, Sandini Shakti, comes to their heart and makes it completely stable and nirlep, without any attachment or worldly desire. И те, кто искренне, с любовью и преданностью служат своему духовному учителю, они проникнутся этой шакти. Их сердце коснется шакти Нитянанды Прабху, духовная сила, они избавятся от материальных привязанностей и нестабильности сознания. So, Nityananda Prabhu, now we have discussed his tattva, now we'll come to his life and pastimes. Сейчас мы уже услышали философские принципы, татву о том, кто такой Нитянанда Прабху. Сейчас мы услышим о его жизни, о его лилах. He was born in the village of Ekachakra in the district of Radhadesh. Он родился в деревне, которая называется Экачакра, в районе Радхадеша. His father's name was Hadai Pandit and his mother's name was Padmavati. Его папу звали Хадай Пандит, а маму звали Падмавати. And when he was born, his father gave him the name Кувер. И когда Нитянанда Прабху родился в этой семье, его нарекли Кувером. So the family name was Бандопадхяй. So they were of the Shandilya Gotra. And so his name in childhood was Кувер Бандопадхяй. И фамилия семьи была Бандопадхяй, и их каста была Шандилья Готра, и в детстве его звали Кувер Бандопадхяй. And from the moment that Nityananda Prabhu appeared, then the district of Radhadesh became free from all famine, from all poverty, from all distress. There was the opulence and peace everywhere, just by the influence of his appearance as a small baby in this world. И как только Нитянанда Прабху явился в этом мире, весь этот регион, в котором он родился, стал процветать экономически и всячески. Там наступила полная благодать, не было никаких засух, никакого голода, никаких беспокойств, никаких трудностей для жителей этого региона. After a few years, then our Sri Chaitanya Mahaprabhu appeared in Navadvip Dham, and at the moment when Chaitanya Mahaprabhu appeared, then our Nitai in Ekachakra, though he was just a small boy, he called very loudly, Haribo! И какие-то годы спустя родился Чайтанья Махапрабху в Навадвипе, и маленький Кувер громко, радостно кричал «Харибол! Харибол!» And the sound was tremendous, the earth was shaking. И так громко кричал, что аж земля тряслась. People were saying, what happened? Did Indra's thunderbolt strike the earth? Люди не понимали, что происходит, откуда идет этот гул. Они говорят, что случилось? И Индра обрушил свою ваджру об землю. What was that sound? Was it the devatas? Что это был за удивительный гул? Может, это было пение девот? No, it was the uncontrollable ecstasy of Nitai when, in another place, Goranga Mahaprabhu had appeared. Нет, это была бушующая радость Нитянанды Прабху по поводу того, что в Навадвипе родился Чайтанья Махапрабху. At this time, both are manifesting only their madhurya, their sweetness, not their opulence. So no one could recognize who they are. Both were hiding their identities from the world. В детском возрасте и Нитянанда Прабху, и Чайтанья Махапрабху держали в секрете свою божественность. Они являли только мадурью, свои сладкие лилы. Никто не догадывался о том, что эти детки были Верховным Господом самим. So in his childhood, Кувер Бандопадхяй was very peaceful. В детстве Куверу Бандопадхяй был очень спокойным ребенком. He was very perfectly behaved boy and affectionate to everyone. In the village, everyone loved him more than their own children even. He was so captivating. У него был идеальный характер, очень покладистый, очень вежливый, воспитанный ребенок. Его все обожали в деревне, даже больше соседи любили его больше, чем своих детей. He never let one moment pass by without speaking or playing games of the pastimes of Sri Krishna and his various incarnations. Он никогда праздно не проводил время, не проводил ни секунды без того, чтобы он пел что-то о Кришне, он играл в игры, связанные с лилами Господа. He would teach all these pastimes to his little playmates in the village, and then they would act them out.
И он рассказывал игры Кришны всем своим маленьким друзьям, и они вместе ставили сценировки этих игр, играли в игры, как будто бы они в лилах Кришны. Sometimes the boys would pretend to be demigods, and another boy, pretending to be Mother Earth in the form of a cow, would come with tears in her eyes and say, "Oh, please save me! I am overburdened with the unnecessary defense forces and the military might of the demons who have become kings and ruling over the earth." Часть мальчиков играли роли полубогов. Кто-то из мальчиков играл роль матери земли, Буми Деви, приходил жалобой к полубогам, попросить о помощи, о защите, о том, что слишком много демонической силы оказалось на земле, и земля не выдерживала бремени Асур. So then all the boys dressed as demigods would come to the bank of the river, pretending that it was the shore of the ocean of milk. Мальчики, которые играли роли полубогов, подходили ближе к берегу реки, ну, притворяясь, что это молочный океан. And offer Vedic mantras. Om Sahasra Shisha Purushah Sahasraksha Sahasrapati. Praying to Mahavishnu, to Kiradakashaya Vishnu. И начинали произносить ведические мантры, обращаясь с молитвами Кирадакашая Вишну. Then a boy from behind the scenes would shout, "Very soon, see, Krishna will appear in this world." И кто-то из мальчиков, прятался неподалеку и провозглашал, как Акашвани, как голос с небес, что очень скоро Кришна придет на землю. Then they would enact the wedding procession of Devaki, who was being driven on a chariot by Kamsa Maharaj. А потом мальчики играли в свадьбу Деваки, которую на в своей колеснице вместе с ее женихом вез Камса Махарадж. And when Sri Krishna appeared in the prison cell of Kamsa, then a boy would play the role of Basudev, carrying him across the Jamuna to Gokul. Потом они играли в игру, как Кришна рождается в тюрьме у Камса Махараджа, и другой, кто-то из мальчиков играл роль Васудев Махараджа и нес Кришну через Ямуну в Гокулу. In this way they would enact all the pastimes of Krishna, sometimes dancing on the head of Kaliya, sometimes from reeds they would make the effigies of Bakasur, Agasur, Shakatasur, and then destroy them and laugh. И мальчики играли иногда в игры, как Кришна топчет змея Калию, потом из камыша они строили такие соломенные чучела Агасуры, Бакасуры, и Кришна убивал их, а потом они их там разрушали, эти соломенные чучела. Sometimes a boy would play the role of Bali Maharaj, and another boy would come pretending to be Vamandev, and cheat him of the whole his whole kingdom by requesting three steps of land. Иногда они играли, ставили лилы Бали Махараджа. Кто-то из мальчиков играл роль карлика Брахмана Вамандева, который хитростью выпросил три шажка земли у Бали Махараджа, но тем самым лишил его полностью царства. In this way, they used to play day and night. The children played all night with Nitai. They did not go home. But their parents never complained because they knew that their children were with Nitai and they loved him so much. Все дети обожали Нитянанду Кувера маленького, и они не хотели с ним расставаться. Они проводили с ним и все дни напролет, и ночи. Но родители не роптали, потому что они сами очень любили Кувера, им нравилось, что их дети дружат с таким хорошим мальчиком. One day they were playing Ram Lila, and Kuver was playing the role of Lakshman, Lord Ram's brother. Однажды они решили играть, поставить инсценировку лил господа Рамачандры, и Кувер играл роль Лакшмана, младшего брата Рамы. So they came to the scene when the son of Ravan, Meghanad, he fired his Shakti weapon at Lakshman. So a boy threw a flower at Kuver, and when it hit him, he fell unconscious to the ground. И когда наступила сцена того, что Меганад, сын Равана, выстреливает прямо в Лакшмана и ранит его, и мальчик, который играл Меганада, бросил цветочек в Кувера, и Кувер упал на землю без чувств. So, seeing Kuver in this position, all the boys, they began to cry. Но увидев, что Кувер лежит и не шевелится, что как будто бы он действительно мертвый, все мальчики перепугались и стали громко плакать. And their loud cries attracted the adults from the village. What's going on? What's going on? Их громкий плач привлек внимание взрослых. Люди стали сбегаться туда узнать, что случилось, почему дети так плачут.
some older person was thinking, I remember, a long time ago, there was an actor playing the role of Dasarath Maharaj. And when Lord Ram, in this drama, he left home and Dasarath died from a broken heart, the actor on the stage actually expired there and then. He was so absorbed in that mood. So I think that Kuvair is so absorbed in the mood of Lakshman that he's become unconscious. И один из старичков, жителей Акачакры, он стал припоминать, что он слышал историю, как во время театральной постановки актер, который играл роль, настолько проникся этой ролью, что когда его сын Рама ушел в вынужденную ссылку, он просто упал без сознания на сцене, потерял сознание. So then he said, сам чуть ли не умер, и он подумал, наверное, то же самое произошло с маленьким Кувером. Он настолько проникся вот этими чувствами сопереживания Лакшману, что, может, он просто потерял сознание. One older person said, which boy is playing the role of Hanuman? И тогда один дяденька спросил, пожилой, спросил детей, кто играет роль Ханумана у вас? Then one boy said, I am Hanuman. Один из мальчиков отозвался, я Хануман. He said, oh, then you have to go and collect the Sanjeevani Bhuti, the Ayurvedic herbal medicine from the Gandhamadana mountain. И дедушка сказал, тогда тебе необходимо отправляться за целебной травой с этой горы, чтобы принести к Лакшману. So then that boy enacted the pastime of going to the Gandhamadana mountain, fighting with so many rakshasas on the way. И тогда мальчик сыграл свою сценку уже, как он отправлял, что он Хануман, он летит за этой волшебной травой, которая может привести в чувство Лакшмана, как по пути ему встречаются разные демоны, с которыми он должен сражаться. So Hanuman was not so expert in Ayurvedic medicine. He didn't know which herb to take, so he just picked up the whole mountain. Но так как Хануман не разбирался в ботанике, он не был сведущ в Аюрведе, он не знал, какая из трав целебная, он просто поднял всю гору. And he brought it back to where Lakshmana was lying, and then the doctor, Shushena, he selected the herb and he held it under the nose. The boy who was playing that doctor held it under the nose of Kuvair. And when he smelled that, then Nityananda opened his lotus eyes. И тогда Хануман в лилах Рамачандры, он забрал всю гору и принес ее обратно к тому месту, где был ранен Лакшман. И доктор Сушена, он нашел нужную траву и поднес к носу, к ноздрям Лакшмана. Мальчики, играющие эти роли, исполнили эти роли. И тогда маленький Кувер открыл глаза. And everyone chanted joy, joy. И все радостно тогда ликовали, кричали ура, ура. So the elderly persons, the various parents in the village were astonished. They said to Nitai, the young Nitai, oh, how do you know all of these pastimes? И все жители, все взрослые, живущие в Акачакре, были изумлены тем, откуда этот ребенок знает все лилы, Кришна и Рамы. Они стали спрашивать маленького Нитянанду Прабху, откуда ты знаешь эти лилы? Nitai smiled very sweetly and told them, these are my pastimes. Nitai улыбнулся очень очаровательно и сказал, ну это же мои игры. But no one could understand. Но никто не понял глубины его ответа. They were all bewildered by the Yoga Maya Shakti. Так как все были под контролем Йога Майи Шакти. When Nitai became, at that time Kuvair became 12 years old, then one sannyasi came to the village of Ekachakra. Когда Кувера уже исполнилось 12, его деревню навестил один странствующий монах. Hadai Pandit served him very nicely and said, "Oh, Maharaj, please, you could ask from me anything." Он остановился погостить в доме Нитянанды Прабху, и Хадай Пандит, папа Нитянанды Прабху, служил этому гостю с величайшей заботой, почтением. И в конце визита он спросил, «О, Махарадж, просите у меня, что хотите». That's when Yasi said, I am quite old now, and it's my desire to visit all the holy tirthas around India. But I need an assistant, so I am requesting you, please give me your son. Хадай Пандит настойчиво уговаривал гостя попросить у него что-нибудь. И наконец-то саньяси сказал, я уже в преклонном возрасте, но меня не покидает мечта посетить все святые места паломничества Индии. И если ты дашь мне своего сына как
ну, поводыря, сопровождающее лицо, это облегчит мою задачу, потому что он юный, крепкий, он поможет мне посетить все эти места. It will be very auspicious because I will have the chance to see all the holy places. He will take care of me, and at the same time, I will show him all the holy places and tell the glories of those places to him. Это будет выигрышная ситуация для нас обоих. Благодаря твоему сыну я смогу посетить все эти тиртхи, а благодаря мне он увидит их все. So when Hadai Pandit heard this, his heart stopped. Когда Хадай Пандит услышал эту просьбу, у него просто чуть ли не остановилось сердце. He had such deep attachment for Kuver. Потому что он был очень сильно привязан к сыну. But then he remembered, oh, once Vishwamitra Muni came to Dasarath Maharaj and asked for his sons Ram and Lakshman. And though Dasarath Maharaj did not want to let them go, but if a sadhu makes a request, then all auspiciousness will come in your life if you comply to that request. So remembering how Dasarath Maharaj entrusted his beloved sons to Vishwamitra Muni, then Hadai Pandit, he gave his son, our Nityananda Prabhu, that is Kuver, to that sannyasi. Хадай Пандит был очень расстроен этой просьбой, но потом он стал припоминать лилы Дасарат Махараджа, отца Рамачандры, что однажды Вишвамитра Муни пришел и попросил у Дасарат Махараджа дать ему Раму и Лакшмана. И Дасарат Махарадж не хотел разлучаться с сыновьями, потому что он обожал их, но все же он решил, что нельзя отказывать просьбе садху, потому что святой всегда приносит благо. То есть, если мы угождаем просьбе, делаем что-то для святого, по его просьбе все всегда оборачивается замечательно. Someone is asking, и он доверил своего сына. Someone is asking now in the live questions, was that sannyasi Madhavendra Puri, is there any evidence? It was not Madhavendra Puri. The first meeting of Nityananda Madhavendra Puri is described later in Chaitanya Bhagavat. Some persons, in fact, my Gurudev was of the opinion that it was actually Lakshmipati Tirtha, the guru of Madhavendra Puri. Кто-то из участников живой трансляции задал вопрос в чате сейчас, что был ли этот саньяси Мадхавендра Пури. Нет, это не был Мадхавендра Пури. Первая встреча Мадхавендры Пури и Нитянанды Прабху описана в Чайтанье Бхагавате. Это произошло позже. Некоторые саду и мой гурудева Шрила Бхактивиданта Нараян Махарадж считали, что этот садху был Лакшми Пати Тиртха, учитель Мадхавендра Пури. So, the young Kuver, now his name became Swarup. И с этих пор Кувера стали звать Сварупа. Nityananda Swarup, that was his brahmachari name. Его брахмачарское имя было Nityananda Swarupa. And he set off, and from the age of 12 to the age of 20, he traveled around the holy tirthas all over India, to the north, south, east and west. В течение 8 последующих лет он путешествовал по всей Индии. Он побывал на юге, севере, западе, востоке, посетил все святые места. When he came to a place called Sri Parvat, there he saw Shiva and Parvati. And because Sankarshan is the Ishtadev of Lord Shiva and Parvati bowed down to Nityananda Prabhu and served him very lovingly. И то есть с возраста 12 лет до 20 он путешествовал по святым местам. Однажды он прибыл в место Шри Парват, и там он увидел Господа Шиву и Парвати. И так как Санкаршана является Иштадевом Господа Шивы, Шива и Парвати очень смиренно поприветствовали Нитянанду Прабху. As he was traveling, at one point he came to Badrika Ashram, and then further up, he came to the cave of Srila Vyasadeva. Он также посетил Бадрик Ашрам в Гималаях, навестил Гуфу, пещеру Шрилы Вьясадева, в которой тот жил. Шрила Вьясадева is even there today, but invisible, unmanifest. But when Nitai came there, Шрила Вьясадева became manifest. And he recognized, oh, it is Balaram Prabhu himself has come. По сей день Шрила Вьясадева живет в этой Гуфе, в этой пещере, в форме апракат, невидимой для мирских глаз. Но в то время, когда в пещеру пришел Нитянанда Прабху, Шрила Вьясадева тут же понял, что перед ним сам Баларам, и он проявился для Нитянанды Прабху. As he continued traveling, he met a group of Buddhists. Во время своих странствий он встретил одну общину буддистов. They were sitting in a circle, meditating on shunya, nothing.
И вот эта группа буддистов, они сели кругом и медитировали на пустоту, на шуню. Nityananda spoke to them, but they didn't give a reply. They remained absorbed in nothing. Nityananda Prabhu попытался заговорить с этими буддистами, но ему никто не отвечал, потому что они были предвзяты вот этим ничем, этой шуней. Nityananda Prabhu began to laugh and he kicked them in the head. Nityananda Prabhu тогда стал хохотать и пихать их ногой по головам. And then he went on his way. И надавал им ногой по головам и пошел во свояси. And after that, the Buddhists were only thinking, oh, and they were meditating on Nitai Pada Kamala, the lotus foot of Nityananda Prabhu. С тех пор буддисты думали только об этом ударе на ноги и все время медитировали на лотосные стопы Нитянанды Прабху. So how merciful he is. Насколько же милостив Господь Нитянанда. They could not understand sankarshana karna toyashayi gabodashayi chatpayobdashayi, that this Nityananda Prabhu is the origin of sankarshan and of all the spiritual universes, of all the Vishnus and of all existence. Потому что этим буддистам не повезло, у них не было духовной зрелости и видения признать в этом юноше Верховного Господа. Поэтому они не смогли должным образом почтить его. Gradually, as he was traveling, Nityananda Prabhu came to Ayodhya, and there he began to weep, remembering the great sadness of the residents of Ayodhya when Sita and Ram left the city to go into exile for 14 years. Прибыв в Айодхию, Господь Нитянанда Прабху стал рыдать, переживая трансцендентные эмоции жителей Айодхи, которые они испытали, узнав о том, что их любимые Рама и Сита должны отправиться в ссылку на долгие годы. He came to the place where the boatman Kevat took Lord Ramachandra across the river. Он подошел к тому месту, на котором лодочник Кейват усадил свою лодку Рамачандру, чтобы перевести его через реку. And he remembered the love of Kevat. И он проникся чувствами любви Кевата. After Kevat had taken Lord Ram across the river, then Lord Rama saying, "I have to pay him." So he told Sita, "Oh, give me your ring." And Sita Deva took off her ring, and Lord Ram gave this very valuable ring to the boatman. После того, как лодочник перевез Раму и Ситу на другой берег, Рама хотел заплатить ему за труд. Он попросил свою супругу дать ему ее кольцо. И Сита тут же сняла с пальца кольцо, и Рама вот этим бесценным даром наградил лодочника. Кейват said, "Oh, my lord, I cannot accept any payment, because those persons are in the same business. They never charge each other." И Кевад стал отказываться от оплаты. Он сказал, Господь, я не хочу никакой оплаты. Те, кто работает в одной сфере, они не должны ждать оплаты друг от друга. If there's a barber who cuts others' hair, he cannot cut his own hair, so he goes to another barber. But when the other barber cuts the barber's hair, he doesn't charge him. То есть коллеги не берут оплату друг за друга. То есть когда парикмахеру нужна стрижка, он не может сам себя постричь. Он идет к какому-то другому другу парикмахеру, и тот стрижет ему. Они же не будут брать друг друга деньги. If a doctor is sick, he goes to another doctor, but he doesn't charge. Больной доктор пойдет к другу коллеге к своему доктору, и тот его вылечит. So this is a tradition in Vedic culture. If you're in the same business, you don't. Какова традиция была в ведической культуре? Если люди работали в одной сфере, то если им нужно был бартер сделать своего труда услуг, то друг друга они не брали ничего. Lord Ram said, "Okay, but I am the son of Dasarath Maharaja, prince, and you are a boatman. How can it be that you are saying that we are in the same business?" Господь Рама растерялся, сказал: "Кевад, я не совсем понимаю, о чем ты, как мы можем быть в одной сфере, когда я сын царя Дасарат Махараджа, а ты лодочник." Kevat said, "Today I have taken you across the Ganges, and when my time comes, be kind to me and take me across the ocean of material existence." Kevat ответил, "Господь, сегодня я перевез тебя, переправил тебя через Гангу. Когда наступит мой час, я надеюсь, ты поможешь мне пересечь океан материального существования." Remembering the prem, the love of Kevat for Lord Ram, Nityananda Prabhu was weeping and he fainted. Nityananda Prabhu, вспоминая вот эту лилу Рамачандры и любовь этого лодочника к Раме, он настолько растрогался, что он потерял сознание. In this way, the Nityananda Prabhu was relishing the nectar of bhakti in each of the holy places. Таким образом, путешествие по святым местам Индии,
Nityananda Prabhu, он вкушал нектар эмоций бхакти. And finally he came to Vrindavan. И наконец-то он прибыл во Вриндаван. Seeing the places of his own former pastimes as Balaram, he was overwhelmed in ecstasy and calling, Kotaiknai, Kotaiknai, where is my brother Kanaya? Оказавшись во Вриндавандаме, в своем месте обитания, в облике Баларама Прабху, он тут же проникся вот этими эмоциями Баладева и стал повсюду искать своего младшего брата Канаю. He used to embrace the coward boys that he saw in the forest. He would even embrace the cows and ask them, "Oh, where is Kanai?" Он искал повсюду Канаю, Кришну. Он катай Канай, катай Канай. Он обнимал мальчиков-пастушков в лесу, задавая им вопросы о том, где же мой Канай. Он даже обнимал коров. And feeling intense fire of separation from Sri Krishna, Nityananda Prabhu fainted. Он горел в пламени разлуки со своим братом Шри Кришной, Нитянанда Прабху терял сознание снова и снова. Then an aerial voice, Akashvani, said, "Oh, now it is Kali Yuga, and your Kanai has appeared in Navadvip Dal." И он услышал небесный голос Акашвани, который провозгласил: "Сейчас же Кали Юга, твой Канай живет в Навадвип Даме." So Nityananda Prabhu, from Vrindavan, he set out on foot. And he walked all the way to Navadvip. И тогда Нитянанда Прабху немедля пешком из Вриндавана отправился в Навадвип Даму. When he arrived in Navadvip, he went to the house of Nandana Acharya. И когда он прибыл в Навадвипу, он отправился в дом Нандана Ачарьи. He sat down there in meditation. И сел там в саду в медитации. And he thought, if my Lord has really appeared here in Navadvip, then he should know that I have come and he'll find me. И он подумал, что если мой Господь действительно тут, в Навадвипе, то наверняка он тут же почувствует, что я уже тоже тут, и он сам меня найдет. So, the previous day, Nimai Pandit, he was sitting with his associates. Предыдущий день Нимай Пандит, Чайтанья Махапрабху, он сидел вместе со своими друзьями, преданными. And he was telling them. И он рассказывал им. Last night I had a dream. Сказал, прошлой ночью мне приснился сон. I saw a beautiful golden chariot coming. Я увидел огромную золотую колесницу. And on that chariot there was a very strong, handsome person, very powerful, like a wrestler. И на этой колеснице восседал очень красивый, статный мужчина, похожий на борца. He was dressed in blue silken cloth. На нем была шелковая одежда. He had one earring in his left ear. Синего цвета. И в одном ухе была серьга. And he was carrying a mighty plow. И с ним был огромный плуг у него в руках. And as he rode the chariot, he came before my house and called out, "Is this the house of Nimai Pandit? Is this the house of Nimai Pandit?" Эта колесница подъехала к моему дому, и он стал громко кричать: "Это дом Нимай Пандита? Это дом Нимай Пандита?" So then I came outside. Я вышел на улицу. And said, "I'm Nimai Pandit. Who are you?" И представился ему, сказав: "Я Нимай Пандита. Вы кто?" Then that powerful person jumped down from the chariot. Этот высокий мужчина, он соскочил с колесницы. He said, "I am your brother, and tomorrow we will meet." И он сказал мне. And then I woke up. Я твой брат, и завтра мы встретимся. И тогда я тут же проснулся. As Nimai Pandit was telling the story, he became absorbed in the mood of Balaram Prabhu. И Nimai Pandit, рассказывая эту историю, он стал испытывать эмоции Баларама Прабху. His eyes were rolling in intoxication and he was calling, "Bring wine, bring wine." Он вдруг почувствовал себя Баларамом Прабху, его глаза стали закатываться от экстаза, и он стал кричать: "Принесите вина, принесите вина." The devotees thought we cannot bring alcohol. Преданные подумали, неуместно нести вино. So they brought a pot of Ganges water. Они просто принесли ему кувшин, в котором была вода Ганги. And in great ecstasy, then Nimai Pandit absorbed in the mood of Balaram, he drank that. Ну, стал пить эту воду. Все еще продолжает чувствовать себя Баларамом. And then he became unconscious. А потом он вошел в внутреннее состояние. So on that day, later, Nimai Pandit told Haridas Thakur and Srivas Thakur, "A great personality has arrived in Navadvip. Go and find out where he is and bring him here." И уже в тот день он поведал всем своим
спутникам, что великая личность прибыл в Навадвипу. Пойдите разыщите его. So they went and they searched everywhere for a long time, but still they couldn't find any news of the arrival of a great personality in Navadvip. Преданные разошлись в разные стороны, расспрашивали всех жителей, но нигде не могли найти новоприбывшего. So they returned and admitted their failure to Nimai Pandit. И вернулись ни с чем к Nimai Pandit, извинившись, что им не удалось найти какого-то великого человека, который только что прибыл. Nimai Pandit just smiled, indicating, "Oh, Nityananda Prabhu is very confidential." А Nimai Pandit в ответ просто улыбнулся, намекая на то, что Нитянанда Прабху это очень сокровенная личность. But he immediately got up and set off from the Jagannath Mishra Bhavan, and walking, he came to the house of Nandana Acharya. Но при этом он тут же встал и пошел прямо из дома Джаганнат Мишры напрямик пошел в дом Нандана Ачарьи. And there, Нандананданда Ачарьи. They looked and saw Nityananda Prabhu sitting like a mountain, very effulgent in meditation. И зайдя во двор, следом за Nimai Panditом, все преданные увидели Нитянанду Прабху, который сидел в медитации, весь сиял. When Nimai Pandit beheld Nityananda Prabhu with great honor, he bowed down and all the devotees from a distance bowed down to him. И узрев Нитянанду Прабху, Nimai Pandit с величайшим почтением тут же поклонился ему, и все преданные последовали его примеру. And then the fragrance of the transcendental form of Chaitanya Mahaprabhu entered into the nostrils of Nityananda Prabhu and he opened his eyes. И в этот момент аромат тела Чайтаньи Махапрабху коснулся ноздрей Нитянанды Прабху, и тот открыл глаза. And Gaur Nitai approached each other for the first time in this lila. И впервые в этой лиле Gaur Nitai приблизились друг к другу. Then Mahaprabhu turned to Srivas Thakur and said, "Oh, sing of us." Nimai Pandit, Chaitanya Mahaprabhu, посмотрел на Шривас Такура и попросил его, спой стих. Шривас Такур began to sing. Mbahapidam natabharabapuhu kanayo kanikaram bibradvasa kanaka kapishambaye jayantim chamalam randran venu dharasudhaya purayan gopabrinde prindaranyam supadaramanam Pravisad Gita Kirti, describing the beauty of Krishna in the morning time when he's entering into the forest, surrounded by his coward boyfriends. Krishna's playing upon his flute, and the boys are singing kirtan of his glories. Shrivas Thakur пропел стих из Шримад Бхагаватам, в котором описана красота Кришны утром, когда он собирается вместе с мальчиками, чтобы отправиться в лес пасти коров. Everyone began to see the beautiful scene of the Vrindavan Leela of Krishna and Balaram. Услышав эти трансцендентные слова Шримад Бхагаватам, все преданные в своих сердцах увидели эту сценку, эту картину Кришну, Баларама и пастушка. Krishna and Balaram in the form of Gaur Nitai embraced each other. И Кришна Баларам в этих в облике Гора Нитая обняли друг друга. And Balaram Nitai was roaring loudly, Hari Bol. И Нитянанда громко так рычал «Харибол!» And dancing, and all ecstatic symptoms were manifesting on his body. His hair was standing on end, tears flowing from his eyes. He was trembling, becoming stunned. И он стал прыгать высоко в танце, волосы встали дыбом на его теле. Он плакал, его тело меняло окраску постоянно. Everyone was drowning in the Braja Prem, which was emanating from Nityananda Prabhu. И волны Браджа Премы, исходящие от Нитянанды Прабху, стали захлыстывать всех присутствующих преданных. He began to roll on the ground. Он стал кататься по земле. Fearing that he would injure himself. Преданные испугались, что он может... The devotees tried to hold him, but they could not hold him still. Они, преданные, боялись, что он может поранить себя. Они пытались придержать его тело, чтобы он не катался так яростно по земле, но никто его удержать не мог. Finally, he fainted in the arms of Nimai Pandit. И через некоторое время в этом состоянии экстаза он потерял сознание, упав прямо в объятия Чайтаньи Махапрабху. Seeing this scene, some devotees said, "Look, it is exactly as if we are seeing Lakshman unconscious in the arms of Lord Ram after Lakshman had been shot with the Shakti weapon of Meghanad."
Он лежал без сознания на коленях у Чайтани Махапрабху, и кто-то из преданных прокомментировал, он сказал, как удивительно, они выглядят как Лакшман и Рамачандра, как раненый Лакшман, который лежит на коленях у своего брата. Гадардар Пандит, who was very rasic, he said, oh, just see, usually the Supreme Lord Narayan is resting on the bed of Anantashesh, but now Anantashesh has given up his pride of being Das, a servant, and Anantashesh is resting in the lap of Gaur Narayan. Расичный Гададар Пандит, он прокомментировал следующим образом. Он сказал, как поразительно, Господь Нараяна всегда отдыхает, возлегая на ложе из колец Ананташеша. А сейчас Ананташеш отбросил свой абиман слуги и возлегает на коленях у Господа Нараяны. Гадада Пандит is the incarnation of Radhika herself. So he is most rasic and he knows sometimes the highest service. Radharani knows that it's a higher service, higher than serving Krishna, is to allow Krishna to serve her, because that service gives him happiness. Гададра Пандит самый расичный среди вайшнавов, так как это сама Шримати Радарани в Гора Лили, и Радарани знает лучше всех, что выше служения самому Кришне – это дать ему возможность послужить ей. When Nityananda Prabhu came to external consciousness, then Nimai Pandit said, oh, Nithai, today is the most glorious day of my life because I have beheld with my own eyes the highest love of Krishna. И когда Нитянанда Прабху пришел в себя, Чайтанья Махапрабху сказал, о, Нитай, сегодня самая чудесная жизнь в моей жизни, потому что я сегодня стал свидетелем величайшей любви к Кришне. Then Mahaprabhu asked, о, Нитай, tell me, from where did you come? How did you come to this place? И Махапрабху спросил Нитянанду Прабху, поведай мне, откуда ты прибыл сюда? And Nityananda Prabhu, he said, I was doing the Tirtha Yatra, visiting all the holy places. But when I came to the temples, I saw that the altar was empty and I could not see Krishna anywhere. Нитянанда Прабху ответил, я посетил так много святых мест, я совершал Тиртха Ятру, но в каждый храм, в который я заходил, я видел, что там пустой алтарь, что Кришны я не мог найти нигде. And when I asked, oh, where is the Vigraha of Krishna? Когда я спрашивал всех, а где божество Кришны? Then the pujaris told me, now it is Kali Yuga, and Krishna has appeared in Navadvip Dham, you should go there. The pujari отвечали мне всегда, что сейчас Kali Yuga, и Кришна теперь живет в Навадвип Дхаме, отправляйся туда. They said that in Kali Yuga, see, Krishna mercifully gives praim to all the fallen souls, and myself, being most wretched and fallen, I have come here to receive that gift. Они поведали мне, что в Кали-югу Кришна раздает очень щедро прему всем падшим, и я, будучи самым падшим, пришел сюда готовностью обрести эту прему. And just see the nature of Krishna prema. Вот это природа. Обратите внимание на природу Кришна премы. Prema rasvarbhavadyaha, prema rasambandha, semani krishna mori nahi prema gandha. Wherever there is actual relation of true love for Sri Krishna, then that person feels, I have no love at all. Тот человек, который по-настоящему чувствует любовь к Кришне, субъективно чувствует, что у него нет никакой любви. So Nityananda Prabhu is the embodiment of that perfect prema. И Нитянанда Прабху является олицетворением совершенной премы. Nityananda Prabhu had many, many beautiful pastimes. In Navadvip, I'm inviting everyone, please come to Navadvip Dham from February the 24th until March the 1st and join us for Navadvip Dham Parikrama. Navadvip Dham, Nityananda Prabhu явил множество удивительных лил, и я приглашаю вас всех принять участие в Navadvip Dham Parikrama, которая состоится с 24 февраля по 1 марта, включительно в Navadvip Dham. And we'll hear many more pastimes there. In the places where the pastimes are, eternally going on, even today. Там мы будем слышать о лилах Господа Гауранги Нитянанды Прабху в тех самых местах, где эти лилы проходят по сей день. Адьяпия се лила кари гаурурай, кон кон бхагаватни деки барипай,
The pastimes of Chaitanya Mahaprabhu are taking place even today, and those who have eyes who are very fortunate can see them. Лилы Махапрабху проходят и сегодня, и лишь те, кто обладает великой удачей, узреют эти лилы. So especially you know that there were two rogues in Navadvip Dham named Jagai and Madai. Большинство из вас преданных знают о том, что в Навадвип Даме в те времена жили два негодяя-разбойника, Джагай и Мадай. And when Nityananda Prabhu was requesting them, "Oh, my dear brothers, chant the name of Sri Krishna and make your life successful." Эти два брата Брахмана деградировали до жуткого состояния. Нитянанда Прабху всегда испытывал особое сострадание к ним и призывал их: «Дорогие братья, пожалуйста, произносите имена Кришны». Мадай became furious and he took his clay wine pot and smashed it on the head of Nitai. Мадай вышел из себя, схватил глиняный кувшин от своего вина и ударил прямо по голове Нитянанду Прабху. And blood was pouring from the head of Nitai. И разбил висок Нитянанде Прабху, и кровь полилась прямо по лицу. Акрода парамананда Нитянанда рай. But Nityananda is never angry. Но Нитянанда Прабху никогда не выходит из себя, он никогда не гневается. Абимана суня Нитай нагаре бедай. He's wandering here and there without any abhimana, without any false ego too. У него нет никакого эго в нем. So he continued to request them, "Oh, my dear brothers." Несмотря на то, что он был ранен, chant Hare Krishna, make your life successful. Он продолжал упрашивать этих братьев: "Пожалуйста, повторяйте святые имена Господа, пусть ваша жизнь станет успешной." Mahaprabhu came there and seeing the blood coming from his most beloved Nitai, then he wanted to kill them both and he called his chakra. Когда преданные доложили Чайтанье Махапрабху о том, что случилось, он примчался туда немедля, и увидев, что здесь кровь на лице своего любимого Нитянанды, он тут же призвал чакру. And Jagai and Madai fell to the ground begging, "Save us, save us." И когда появилась чакра, увидев такую угрозу своей жизни, Джагай и Мадай тут же пали ниц на землю перед Господом Гауранга и стали просить прощения. At that time, Nityananda Prabhu intervened on their behalf. И Нитянанда Прабху заступился за них в этот момент. He said, "Oh, this Jagai was trying to help me. He was trying to stop Madai from throwing the pot, throwing another strike." Нитянанда Прабху стал оправдывать их и сказал: "Ты знаешь, на самом деле Джагай он заступился за меня, когда Мадай пытался снова ударить меня этим горшком. And it's very minor injury. I'm not feeling any pain." И на самом деле мне не больно, это просто кожа треснула и кровь течет. When Mahaprabhu heard that Jagai tried to help Nitai, then he embraced him. Как только Махапрабху узнал о том, что Джагай заступился за его Нитянанду, он так обрадовался, became overwhelmed with Krishna prem, and he was crying, "Krishna, Krishna, Krishna." Махапрабху не сдержался и тут же обнял Джагананду, и Джагананда, оказавшись в объятиях Господа, тут же почувствовал Кришна прему в сердце и стал повторять имена Кришны. Then, when Madai saw this, he was astonished. He said, "Please give Krishna prem to me also." Мадай увидев трансформацию своего брата, он стал выпрашивать Кришна прему себе. Because we did everything together. We used to steal together, we used to burn people's houses down together, we used to kill people, we did all our sins together. Он стал недоуменно говорить: "Да подождите, почему ему только дали эту Кришна прему? Мы всегда все делали вдвоем, мы пили вдвоем, грабили вдвоем, сжигали дома вдвоем, убивали вдвоем. Почему Кришну прему ему дали, а мне нет?" Mahaprabhu said, "I will not forgive you, because you have hurt my Nitai. You should beg for his forgiveness." Махапрабху сказал: "Тебя я прощать не собираюсь. Ты причинил боль моему Нитянанде. So проси then, прощения у Madai него." Fell at the feet of Nityananda Prabhu. И тогда Мадай пал у ног Нитянанды Прабху. And Nityananda Prabhu very kindly forgave him and embraced him. Нитянанда Прабху тут же простил его и прижал к себе. And the chakra disappeared. И чакра тогда исчезла. Then Madai became also overwhelmed with Krishna prema. И Мадай тогда тоже получил Кришна прему, этот удивительный дар Кришна премы. And both became very humble and exemplary devotees. И оба брата стали замечательными преданными. Nityananda Prabhu told Mahaprabhu,
In previous incarnations you have killed the demons with your chakra, but not in this incarnation. Нитянанда Прабху сказал Чайтанья Махапрабху: "В своих прошлых воплощениях ты всегда убивал демонов, но в этом воплощении тебе не следует так делать". In this incarnation you will only kill the demonic tendencies in the heart of the people, make their hearts clean and give them Krishna prema. В этом воплощении твое предназначение не убивать демонов, а убивать их демонические наклонности в их сердцах, их анардхи, и дарить всем людям Кришна-прему. So just see, though we have described in the beginning of the Katha today, how Nityananda Prabhu is the incarnation of Balaram. И как удивительно, мы слышали уже о том, что в начале этой катхи о том, что Нитянанда Прабху это сам Баларам. But when Balaram was gambling and playing chess with Rukmi, then Rukmi was cheating and Balaram became angry and took his club and killed him. Но как сильно отличается характер Баларама Прабху от характера Нитянанды Прабху, когда Рукми, брат Рукмини, играл в шахматы, в какие-то азартные игры вместе с Баларамом и все время обманывал, Баларам так разозлился, что он просто убил Рукми. When Balaram came to the assembly where all the sages were listening to Rama Harshan Sut to recite the Puranas, and all the sages stood up to respect him, but Rama Harshan remained seated, then what did Balaram do? He took a kush grass and killed him on the spot. Когда Баларам совершал свое паломничество Тиртхаятру и подошел к тому месту, где сидела огромная ассамблея мудрецов и все слушали Пураны из уст Рама Харшан Суты, и Баларам Прабху, оказавшись там, когда все увидели Баларама Прабху, все встали поприветствовать его, кроме Рама Харшана Суты, который посчитал себя очень важным и решил не вставать. But и now, Баларам, разозлившись, тут же убил его, коснувшись его тела травинкой куш. Now that very Balaram were to speak of being disrespected, even being physically attacked, but still he prays for that person and bestows Krishna prema. Баларама всегда вспыльчивый характер, он не будет терпеть никакого неуважения к себе. А тут в облике Нитянанды Прабху не то что неуважение, он стерпел даже физическое насилие над собой и тут же проявил безграничное сострадание. This is some indication of the inconceivable and unlimited kripa, the ocean of grace of Nityananda Prabhu. То есть вот это, опять-таки, эта лила подчеркивает вот эту Ачинтья Шакти, непостижимую Шакти Нитянанды Прабху, его милосердие. Гор Нитай performed Харинам Санкиртан everywhere through Nadia. Повсюду в Надии Гор Нитай являли свои лилы Харинам Санкиртаны. And when our Mahaprabhu decided that he would take sannyas, then Nityananda Prabhu was not in approval. И когда Нитянанда Прабху узнал о том, что читанием, что Махапрабху собрался принять саньясу, ему эта идея совершенно не понравилась. He was thinking of the separation, the pain that Сачимата would feel, the pain that Вишну Прия would feel, the pain that Шривас Такур, Адвайта Ачарья, their hearts would be broken if Нимай would leave Надию. Потому что Нитянанда Прабху знал, какую боль будут испытывать мама Шачи, супруга Махапрабху Вишну Прия, все Адвайта Ачарья, Шривас Такур и все преданные Навадвипы. But we should know, Экалиешва Кришна Арсабабритя Яри Айчене Чайси Тачи Коренритя. There is only one Supreme Lord, and everyone, even his own expansions, Баларам and others, all dance according to his tune only. Но следующий принцип всегда остается фактом, что Верховный Господь один. Это Шри Кришна, все остальные, даже его первая экспансия Баларам, все равно всегда танцуют под его флейту. So Nityananda Prabhu expressed, you are Supreme Lord, you are fully independent, as you will do. И Нитянанда Прабху понимал это, он сказал, ты Верховный Господь, как ты захочешь поступить, так и будет, на все воля твоя. When Mahaprabhu left Navadvip and went to Katwa and took sannyas. После того, как Махапрабху покинул, сбежал из дома в Навадвипе, отправился в Катву, принял там саньясу. Being unable to tolerate the separation of Сачимата, Nityananda Prabhu promised her, I'll bring him back to Nadia. Нитянанда Прабху был растроган состоянием мамы Шачи, он пообещал ей, не волнуйся, мама Шачи, я его как угодно приведу обратно в Навадвипу. So now that sannyasi from Katwa, Sri Krishna Chaitanya, he set off, and because he wanted to go to Vrindavan and do bhajan.
и получив саньясу, этот новоявленный саньяси, Шри Кришна Чайтанья, он решил отправиться во Вриндаван, чтобы совершить там, совершать баджан Шри Кришне. So he was walking for days, and he was so absorbed in praying, he was not even aware whether it was day or night. Так как в его сердце горело пламя премы, то он уже не различал день, где ночь, он шел много дней подряд. Every now and then, he would ask from the boys who were in the fields, taking the cows to graze. Oh, which way is it to Vrindavan? Периодически он спрашивал у кого-то из пастухов, у мальчиков, которые пасли коров вдоль обочины дороги, а в каком направлении Вриндаван? But Nityananda Prabhu was behind Mahaprabhu telling the boys. Но все это время Нитянанда Прабху крался следом за Чайтаньей Махапрабху и за спиной Махапрабху жестикулировал, показывая мальчикам, чтобы они, давая понять мальчикам, чтобы они давали ложные направления Чайтанье Махапрабху. И мальчики, видя жестикуляцию Нитянанды Прабху, просто смирялись с его волей и показывали Чайтанье Махапрабху неправильное направление. So by a trick, Nityananda Prabhu brought Mahaprabhu around in a circle. И то есть такими уловками Нитянанда Прабху провел Чайтанье Махапрабху так кругом и завел его обратно. And told him, now we have arrived in Vrindavan. И то есть Чайтанья Махапрабху был уверен, что он во Вриндаване уже. And Mahaprabhu came on the bank of the Ganga. Махапрабху подошел к берегу Ганги. And he bowed down, thinking the Ganga was Yamuna. И стал кланяться Ганге, приняв ее за Ямуну. But then he saw a boat was coming, and Advaita Charya was in the boat. Вдруг он увидел лодку, которая плыла под предполагаемой Ямуне, и в лодке сидела Адвайта Ачарья. He said, "Oh, Advaita Charya." How is it that you are here in Vrindavan? Махапрабху удивился, он сказал: "Адвайта Ачарья, как ты оказался во Вриндаване?" Адвайта Ачарья thought for a moment, he was somewhat confused. He said, "Oh my lord, wherever you are, that is Vrindavan." Адвайта Ачарья был сбит с толку вот этим вопросом Чайтанья Махапрабху, он сказал: "Господь, где бы ты ни находился, там Вриндаван." So then he looked around, Махапрабху looked around and saw the palm trees and the flora and fauna of Navadvip is quite different from Vrindavan, which is kadamba trees and tamal trees. Instead, he saw so many palm trees and realized, oh, that Nityananda, he has tricked me. Чайтанья Махапрабху пристально, внимательно стал рассматривать берег Ганги и понял, что и флора, и фауна очень сильно отличается от того, как они должны быть во Вриндаване, и догадался, что Нитянанда Прабху в очередной раз обманул его. So Nityananda Prabhu was very merciful to the residents of Navadvip to bring Mahaprabhu back for some time. And they brought Sachimata there to Shantipur, carrying very respectfully on a palanquin. Нитянанда Прабху так опустился до такого трюка, движимый состраданием к Шачи Мате, к Вишнупри, ко всем... Всем жителям Навадвипа он очень переживал за всех. And Sachimata requested, "Oh, don't go to Vrindavan, but Jagannath Puri and Navadvip are like two rooms in the same house. So if you are there, then I will get news from pilgrims coming back and forth of about your welfare." And from time to time you may also visit Navadvip. И благодаря этому обману Нитянанды Прабху у мамы Шачи была возможность повидаться с сыном после того, как он принял саньясу, и она упросила его: не отправляйся во Вриндаван жить. Давай ты будешь жить в Джаганатхапури, потому что Джаганатхапури и Навадвипа — это как две комнаты в одном доме. Постоянно туда будут ходить паломники и сообщать мне новости о тебе. So Mahaprabhu went to to stay in Jagannath Puri. И Чайтанья Махапрабху тогда согласился с просьбой мамы и отправился жить в Джаганатхапури. Then after his tour of South India, he was staying in Puri, and every year the devotees used to come from Bengal and spend the 4 months of Chaturmasi with Mahaprabhu in Jagannath Puri. Изначально он провел мало времени в Джаганатхапури и отправился путешествовать по Южной Индии. И после того, как он вернулся в Джаганатхапури, преданные из Навадвипы каждый год приходили навестить Чайтанью Махапрабху, особенно к празднику Ратхаятры. After some time, Чайтанья Махапрабху spoke very privately with Nityananda Prabhu. Через какое-то время Чайтанья Махапрабху поговорил наедине с Нитянандой Прабху. He said, "Now I am staying here like a hermit, doing bhajan." Он сказал: "Теперь я живу тут как отшельник, я совершаю баджану."
So you should not stay here with me. Otherwise, if you don't travel everywhere, how will the people be delivered? How will they attain Krishna prema? То есть я уже уединился, и тебе не следует оставаться тут со мной, потому что если ты будешь проводить все свое время со мной тут, откуда у людей будет шанс узнать о Кришне и получить Кришнапрему? So I want you to go and preach the glories of the holy name everywhere. Поэтому я прошу тебя отправиться на проповедь и проповедовать славу святого имени повсюду. So on the order of Chaitanya Mahaprabhu, Nityananda Prabhu set out with his associates. По повелению Чайтаньи Махапрабху Нитянанда Прабху отправился проповедовать вместе с группой своих спутников. With Abhiram Thakur. С Абхирам Такуром. With Paramananda. Paramanandai. With so many associates. They set off with very loud Harinam Sankirtan. С большой группой преданных он отправился с громким киртаном проповедовать Дживу. They were so absorbed in praying that they missed the road. And they asked, oh, which way is it to Bengal? And they said, oh, you have to go back 2 miles that direction. And then they would go this way, and then they would miss the road that way, and ask again. And they were wandering around in a brain vivarta, the bewilderment of love. Ну, так как все эти преданные Нитянанда Прабху и все его близкие спутники были пленниками премы, то они постоянно теряли внешнее сознание и сбивались с пути. То есть они шли, пели, потом пропускали там поворот, потом спрашивали, как, где дорога на Бенгал, оказывалось, что уже 2 километра они прошли не в том направлении, они снова разворачивались, шли, опять терялись. Вот так они кружились в этой воронке, круговороте премы. Gradually they arrived, just not far from Calcutta, the place called Panihati. И долго шли, но со временем дошли до местечка, расположенного неподалеку от Калькутты, Панихати. And Nityananda and all his associates and the residents of Panihati had huge nam sankirtan. И там состоялся огромнейший киртан Нитянанды Прабху, его спутников и жителей Панихати. Nityananda Prabhu's tender, compassionate glance was so powerful. If he just looked at someone, they would faint and fall to the ground unconscious in love for Krishna. И взгляд Нитянанды Прабху был преисполнен такого сострадания к дживам, что если этот взор касался кого бы то ни было, там человек тут же попадал на землю без сознания, преисполненный любви к Кришне. The devotees were dancing in such ecstasy. They used to dance even in the trees and even on small branches of the trees that couldn't hold a bird. Все испытывали такие экстатические чувства, что там вообще непонятное происходило, что преданные танцевали на деревьях, как-то они вскарабкивались даже на тонкие ветки, которые бы не выдержали и птичку, и как-то им удавалось там балансировать на этой ветке и плясать. Sometimes in ecstasy they would roar Hari Bol, embrace the trees, and in their ecstatic fervor uproot the trees. Там уже происходили чудеса. Преданные от экстаза громко кричали Хари Бол, они обнимали деревья, а потом хватали их в охапку и выдергивали из земли вообще с корнями. Nityananda came to the house of Raghava Pandit. Нитянанда Прабху зашел в дом Рагава Пандита. And he sat on the altar and told the devotees to perform his abhishek. И зайдя в дом, он уселся на алтарь и повелел преданным, чтобы они проводили ему абишеку. So the devotees began to chant Vedic mantras and bathe Nityananda Prabhu in fragrant water and milk and honey. Beautiful abhishek. Воспевая ведические мантры, преданные провели абишеку. Они умастили тело Нитянанды Прабху ароматными маслами, затем обливали его молоком, йогуртом, сахаром. Then they decorated Nityananda Prabhu in a beautiful turban and many rings, rings on every finger. Потом они одели его в красивые нарядные одежды, одели на него великолепный тюрбан, одели на него перстни, на каждый палец там по перстню. Nityananda Prabhu said to Raghava Pandit, "Oh, bring me a garland of kadamba flowers." И затем Нитянанда Прабху сказал Рагаве Пандиту, "Принеси мне гирлянду из цветков кадамба." Raghava Pandit said, "My lord, it is not the season when kadamba flowers are blossoming." Очень вежливо Рагава Пандит ответил, "Мой господь, сейчас не то время года, когда цветет кадамба." Nityananda Prabhu said, "Just go out into your garden and look, you may see some kadamba flowers." Но Нитянанда Прабху настаивал, он сказал, "Нет, сходи во двор и посмотри, может у тебя появились какие-то цветы на дереве." So Raghava Pandit went out into his garden and there on his lemon tree he saw was full of kadamba flowers.
Рагава пандит послушался Господа, вышел во двор и увидел в огороде, что на его дереве лимона действительно каким-то образом растут цветки кадамба. He was astonished and he picked the kadamba flowers that were growing on his lemon tree and strung them into a beautiful garland. Он не верил своим глазам, но все же он собрал все эти цветочки кадамба с лимонного дерева и сделал из них гирлянду. And then he came back into the house and as the final decoration in the Abhishek of Nityananda, he placed the garland of golden kadamba flowers around his neck. И зашел обратно в дом, и как завершение уже этого удивительного наряда Нитянанды Прабху, он одел ему на шею эту гирлянду кадамба. These flowers were so divine, so transcendental, that anyone who just saw the flowers became completely detached from material existence and free from all worldly desires. Эти цветочки кадамба были не от мира сего, они были столько трансцендентными, что любой, кто просто видел эти цветы, тут же терял связь с материальным существованием. Then Nityananda Prabhu engaged everyone in chanting the holy names. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Рам, Рам Рам. И затем Нитянанда Прабху вовлек всех присутствующих в воспевание святых имен. Then, after some time, Nityananda Prabhu said, "Can you smell a very sweet fragrance?" Через некоторое время Нитянанда Прабху спросил всех, а вы слышите этот удивительный аромат? The air was filled with a very beautiful aroma. Nityananda Prabhu asked, can you tell me, what kind of flower is that? Все уловили какой-то удивительный аромат. И Нитянанда Прабху спросил их, вы знаете, что это пахнет, какой цветок? So there's one kind of flower called Damanak flower, Damanak. And in the Bengal, it's also called Dona Pushpa. Есть один цветочек, который называется Даманак, а в Бенгалии называют его Дона. The devotees, they said, "Oh, Prabhu, it smells like the aroma of Dona flowers." Преданные, кто предположили, что пахнет как цветочки Дона. Others gave suggestions also. Другие высказали другие предположения. Nityananda Prabhu said, "Yes, you are correct. It is Dona flowers." А Нитянанда Прабху сказал, вы правы, это Дона действительно. He said, "Right now, in Jagannath Puri, Sri Chaitanya Mahaprabhu is decorated in Dona flowers, and due to the kirtan, he has appeared here right now. He has come here, and he's watching and listening to your Harinam Sankirtan." You cannot see him, but you can smell his fragrance is here. Сказал, вы угадали правильно, это действительно Дона. Этот аромат источает гирлянда на шее Чайтанья Махапрабху, который сейчас, находясь в Джаганнатхапуре, носит эту гирлянду. Привлеченный звуком нашего киртана, он пришел сюда, и невидимо для вашего взора, он сейчас находится тут с нами. And those who were fortunate, they could see that Chaitanya Mahaprabhu. Некоторые удачливые преданные, находящиеся там, увидели Чайтанью Махапрабху. All devotees were in ecstasy chanting the holy names, and the sound was filling the universe. Растроганные преданные с восторгом повторяли святые имена, этот звук киртана заполнял собой всю вселенную. They became filled with love for God. And incidentally, all the devotees became omniscient. Сердца всех преданных наполнились любовью к Господу, и побочным эффектом было то, что все стали тут же ясновидящими. They could see the future, the past, the present. Они стали видеть и будущее, и прошлое. They became satya sankalpa when they said any word or made any vow. It would become true. То есть преданные обрели вот эти удивительные мистические силы, они стали всеведущими, они стали обрели силу сатья санкалпы, то есть любое, что они сказали, должно было сбыться. And even just as Cupid, the god of love, is very attractive, so even their faces transformed and their features became more beautiful than Cupid. И все стали очень красивыми, удивительным образом, красивее самого бога любви Купидона. Так все преобразились в этот момент. Nityananda Prabhu said, Yathestam re brata kuru harihani dvanam anisham, Tatho va samsaram buditarana dayo mailagat, Idam bahu spota atatip ratayandya pratigriham, Bhajanittanandam bhajanaturu kandam niravadi. Nityananda Prabhu took water in his hand to make a vow and held it up. Oh, brothers! Enough! Enough
of suffering in the endless ocean of material existence. Нитянанда Прабху налил в ладонь правую воды, готовясь произнести санкалпу, произнести обет. Он сказал: «Дорогие братья, хватит, хватит страдать в океане материального бытия». I am taking a vow. Я клянусь. That if anyone will, under the shelter of Chaitanya Mahaprabhu, chant the holy names of Krishna, Hare Krishna. Я вам обещаю, что любой, кто под руководством Чайтани Махапрабху будет повторять Хари Кришна, even once, хоть единожды скажет Хари Кришна, with faith, с верой. All right, even without faith. Ну ладно, даже без веры. But still, I'm making a vow, I will deliver that person from the endless ocean of material existence. And he dropped the water on the ground. Я клянусь, что я вытащу этого человека из круговорота вот этого материального бытия. И все радостно восклицали: Харибол, Харибол. So have strong faith in the sankalpa, the vow of Nityananda Prabhu. Поэтому верьте на 100% этой санкалпе, этой клятве Нитянанды Прабху. And you'll see very soon, oh, by the end of this life, that you have crossed over this ocean of material existence. И вы увидите очень скоро, ну может позже, к концу этой жизни, что вы пересекли океан материального существования. When Nityananda Prabhu was at Panihati, когда Nityananda the news spread everywhere, and the young Raghunath Das Goswami came there. Когда Нитянанда Прабху там проводил время в Панихате в этот раз, новости о его визите разошлись повсюду. И юный Рагунат Дас Госвами узнал о том, что Нитянанда Прабху со своими спутниками находится в Панихате. Many times he tried to run away from home, but his parents had sent security guards on horses to chase him and bring him back. До этого Рагунат... And keep him under house arrest. Дас Госвами, он совершал множество попыток сбежать из дома, но родители каждый раз посылали за ним солдат, охрану, они находили его и возвращали домой. So when Raghunath approached Nityananda Prabhu, Nityananda Prabhu said, "Oh, there is a chore, there is a thief." И Рагунат Дас Госвами пришел повидать Нитянанду Прабху в Панихате, и увидев Рагуната издалека, Нитянанда Прабху громко сказал: "А, посмотрите на этого вора!" Nityananda Prabhu said, "Don't you know the lotus feet of Sri Chaitanya Mahaprabhu are my property?" И сказал: "Ты что, не знаешь, что лотосные стопы Чайтани Махапрабху — это моя собственность?" And you want to attain them independently. А ты независимо, в обход от меня, пытаешься захватить эти стопы. So you are a thief. Ты вор. So you'll have to be punished. И поэтому ты будешь оштрафован. And for the punishment, you will have to make a feast and feed all the Vaishnavas at this festival. В качестве наказания ты должен тут же организовать пир для всех присутствующих вайшнавов. Тут... And it became the Chidadahi Mahotsav, the festival of yogurt and flat rice. И Рагунат Дас Госвами с радостью организовал пир для всех вайшнавов Нитянанды Прабху. Туда поставили множество йогурта и лущеного риса. So the young Raghunath, he had many servants who were there to protect him, sent by his father. Так как Рагуната не отпустили туда одного, его сопровождала охрана и слуги, которые следили за ним там по повелению отца. So he sent them to collect so many ingredients, yogurt and bananas and flat rice and condensed milk. And they began to mix them in so many clay pots and distribute them to all the devotees. Он разослал этих слуг туда, чтобы они закупили, приобрели ингредиенты, йогурт, бананы, лущеный рис, кувшинчики, что и приготовили просад для всех преданных. Nityananda Prabhu sat in meditation and was calling, Sri Krishna Chaitanya, Sri Krishna Chaitanya, Sri Krishna Chaitanya. Нитянанда Прабху уселся в медитацию и стал громко призывать Чайтанью Махапрабху. And Raghunath Das Goswami saw that very person who had stolen his heart, Chaitanya Mahaprabhu, appeared there. И Рагунат Дас Госвами увидел, что тот, кто покорил его сердце, сам Шри Чайтанья Махапрабху предстал перед его взором там в Панихате. And Gaur-Nitai were dancing, and as they were dancing, they were taking a little morsel of food from the plate of the Vaishnavas and dropping it into each other's mouths. In this way, Gaur Nitai were dancing and giving each other the Vaishnava's remnant. И Рагунат Дас Госвами увидел, как Гора и Нитай встали и стали танцевать вместе в киртане, и периодически они брали какие-то крошки с тарелок своих преданных из горшочков и вкладывали друг другу в рот, кормили друг друга
из руки остатками прасада своих преданных, и при этом воспевали святые имена. And then Chaitanya Mahaprabhu disappeared. И потом вот это видение исчезло, Чайтанья Махапрабху скрылся. Only Raghunath Das Goswami could see it. Из всех присутствующих только Рагунатха Дас Госвами видел Чайтанью Махапрабху там. Raghunath Das Goswami said to Nityananda Prabhu, "Oh my Lord, I wanted to attain the lotus feet of Chaitanya Mahaprabhu, but my attempts failed. In this regard, I am like a dwarf who is jumping and trying to touch the moon." Raghunath Das Goswami обратился к Нитинанде Прабху и сказал: "О, Господь, я столько раз пытался дотянуться до Чайтаньи Махапрабху, это так же, пытался обрести его, это так же смехотворно, как жалкие попытки карлика допрыгнуть до луны." Now, Raghunath Das Goswami was very humble. Before he thought, by his own power, he would be able to go to Puri and be with Mahaprabhu. But now he realized, as we all must realize, that in regard to going to the holy Dham and having the association of pure Vaishnavas, we are all completely helpless and need the mercy of Nityananda Prabhu. То есть Рагунатх Дас Госвами осмыслил глубину смирения. До этого он полагался на собственные усилия. Он был уверен, ну и что, я сам убегу, сам добегу до Джаганатха Пури, и там я буду с Чайтанья Махапрабху. И сейчас он понял, что такие вещи происходят только по милости. И мы все с вами должны осознать, что каждая возможность наша попасть в трансцендентную обитель, в святую Дхаму, оказаться в саду Санги, это все приходит по милости. Nityananda Prabhu gave blessings to Raghunath Das Goswami. И Нитянанда Прабху благословил Рагунатха Даса Госвами. And it was by his blessing that very soon the Akhanda Guru Tattva Nityananda Prabhu manifested through the Vyasti Guru, that is Yadunandanacharya, his individual guru, and helped him escape from his home. And Raghunath Das Goswami finally arrived in Puri at the feet of Chaitanya Mahaprabhu. И Нитянанда Прабху дал свою милость Рагунатхе Даса Госвами, будучи Аканда Гуру Татвой, Самасти Гуру, тотальностью Гуру. Он явил свою силу через Вьясти Гуру Рагунатха Даса Госвами, Ядунанда Начарья, с помощью которого Рагунатхе Дас Госвами наконец-то удалось сбежать из отчего дома и безопасно прибыть в Джаганатха Пури и принять прибежище у лотосных стоп Шри Чайтаньи Махапрабху. Sri Raghunath Das Goswami is the acharya of Prayojan Tattva. Sri Raghunath Das Goswami является прайоджаной, ачарьей прайоджана таттвы. He has revealed the highest aspirations of Radha Dasyan. Он явил вот это высшее стремление стать служанкой Шримати Радики, высшую But цель. But how did he become successful in his spiritual life? The root of all rasa is Nityananda Prabhu. Каким образом он достиг совершенства, успеха в своем духовном путешествии? Корень всей его удачи – это Нитянанда Прабху, Аканда Гуру Татва. You can see, Srila Krishnadas Kaviraj Goswami has prayed to Nityananda. Srila Krishnadasa Kaviraja Goswami молился Нитянанде Прабху. After Mahaprabhu had left this world. Уже после того, как Чайтанья Махапрабху ушел из этого мира. After Nityananda Prabhu had left this world. И уже после того, как Нитянанда Прабху ушел из этого мира. Sri Krishnadas Kaviraj Goswami was in his home. Sri Krishnadas Kaviraja Goswami, находясь у себя в доме. And an associate of Nityananda Prabhu named Miniketana Ramdas came to his home. Он жил в доме в своем, и один близкий преданный Нитянанда Прабху Миникетан Рамадас прибыл в этот дом. But the brother of the Krishnadas Kaviraj disrespected Sri Miniketana Ramdas because he didn't have respect for Nityananda Prabhu. Но брат Кришнадаса Раджа Госвами без почтения обошелся с Миникетан Рамадасом из-за того, что у него не было уважения к самому Нитянанде Прабху. So, Krishnadas Kaviraj could not tolerate that in his home his own brother had disrespected Nityananda Prabhu. Это покоробило сердце Кришнадаса Кавираджа Госвами, что его собственный брат с таким неуважением обошелся с дорогим ему сердцем, сердцу преданным. He said, "I cannot stay here for another day." Он подумал, это возмутительно, я тут даже, я не собираюсь тут жить. I must leave this home. Я хочу уйти отсюда прямо сейчас. That person who makes offense will be ruined. And the place where he makes the offense and all of his associates will be ruined, so I must leave at once. Оскорбитель всегда будет наказан очень жутко.
И то место, где находится оскорбитель, это место уже тоже обречено, это оскверненное место. Поэтому он подумал, я ухожу отсюда. So Krishna scurried in the night, he left home and he was walking, walking, walking. And eventually he came to one village and he took rest there. Ночью он просто ушел из дома, никому ничего не объясняя, не говоря, шел всю ночь напролет и дошел до одного места, одного дома. Then at night he had a dream. И остановился там на ночлег, и ему приснился сон. In a dream he saw Nityananda Prabhu carrying a staff in his hand with a big turban and decorated in jewels, dancing in the company of his associates, the Dwadasha Gopals, 12 cowherd boys who appeared and played in his lila. И во сне он увидел самого Нитянанду Прабху в красивом тюрбане, с посохом в руках, наряженным в красивые украшения, в сопровождении своих Двадаши Гопалов, то есть тех вайшнавов, которые были инкарнациями 12 пастушков, близких друзей Баларама из Кришналилы. And Nityananda Prabhu said, go to Vrindavan. И Нитянанда Прабху сказал Кришнадас Кавираджу, отправляйся во Вриндаван. By my grace you will have the darshan of Madan Mohan, Govinda and Gopinath. По моей милости ты получишь даршан Мадан Мохана, Говинды и Гопинатха. And be in the shelter of Rupa and Sanatan Goswami. И прими прибежище там Рупы и Санатны. So then the Krishnadas Kaviraj Goswami woke up. И после этого Кришнадас Кавираджа Госвами проснулся. And of course, as we know, he came to Vrindavan. И как мы все знаем, он прибыл во Вриндаван. He had the darshan, actual darshan of Govinda Gopinath and Madan Mohan, not seeing a statue, but realizing, oh, this is Sri Krishna himself. И там действительно он обрел истинный даршан Мадан Мохана, Говинды, Гопинатха, не просто смотрел на божество, а увидел Кришну. And crying, he wrote that, oh, these three vigraha of Vrindavan have absorbed the hearts of all the Gaudiya Vaishnavas. И со слезами на глазах он позже написал, что эти три виграхи, Мадан Мохан, Говинда и Гопинат, они похитили сердца всех Гаудия Вайшнава. And being in the association for some time of Rupa Goswami, Sanatana Goswami, and especially he had a lot of association with Srila Raghunath Das Goswami. И ему посчастливилось провести время, общаясь с Рупой, Санатана Госвами, и очень много времени с Рагунатом Дасом Госвами. And writing down whatever he had heard from them of the life of Chaitanya Mahaprabhu, и слушал, he manifested in this world the Sri Chaitanya Charitamrita. И все, что он слышал из их уст о жизни Чайтаньи Махапрабху, о его лилах, он записывал старательно. И позже он явил нам всем этому миру Чайтанья Чаритамриту. Just as Balaram Prabhu himself had blessed the son of Ramaharshan Suta Goswami to remember everything he heard from Shukadev Goswami and manifest the Srimad Bhagavatam as we have today. So similarly, Balaram in the form of Nityananda Prabhu blessed Srila Krishnadas Kaviraj Goswami and the Sri Chaitanya Charitamrita was manifest to us. Подобно тому, как Баларам Прабху благословил сына Рома Харшин Сута, которого он убил травинкой Куш, юного Суту Госвами, на то, чтобы тот запоминал все услышанное и уполномочил его позже поведать Шримад Бхагаватам, как он дошел до нас с вами. Таким же образом Нитянанда Прабху благословил Шрилу Кришнадас Кавираджа Госвами на то, чтобы тот подарил миру описание лил игр Шри Чайтаньи Махапрабху. So at the end of his pastimes, his life in this world, Krishnadas Kaviraj very pitifully prayed to Nityananda Prabhu, and his words are echoing today in the hearts of all Gaudiya Vaishnavas as we remember Nityananda Prabhu. В конце жизни Кришнадас Кавираджа Госвами очень жалостливо взывал к Шри Нитянанде Прабху с следующей молитвой, которая осталась в сердцах всех вайшнавов. Мора нама шунидей тара пуньюкшай, мора нама лойдей тара папахой. If anyone hears my name, then their piety is diminished. And if someone speaks my name, I am so wicked that they actually become. Он говорит, любой, кто услышит мое имя, тут же потеряет всю благость из-за того, что я такой грешник. А если кто-то
произнесет мое имя, то вообще такому человеку конец, он так осквернится. Джай мадай хойтей, муисей пописта, пуришера кита хойтей, муисей лагиста. Alas, alas, I am more sinful than Jaga and Madai, and I am more fallen. My consciousness is lower than a maggot in the drain of stool. Как печально, что я грешнее Джага и Мадая вместе взятых, и что мое сознание, оно ниже, чем у червяка в канализационной канаве. Эмона нигранаморе кеба крипакори. Эйка нитянанда бину джагата битори. Who would show kindness upon a, such a despicable person as myself, so contemptible and wretched? Кто же захочет проявить милость к такому негодяю, как я, к такому жалкому и падшему? Эйка нитянанда бину джагата битори. In this whole universe, only Nityananda Prabhu could show kindness to such a despicable person as myself. Единственный в этой всей вселенной, кто готов одарить милостью такого падшего, как я, это Нитянанда Прабху. So with these words, remembering the tears of Krishna Das Kaviraj, praying to Nityananda Prabhu, I offer my Shraddha Pushpanjali at his lotus feet on this glorious day, Sri Nityananda Trayodashi. И запечатлев в сердце и в ушах, в сердце слезы Кришна Дас Кавираджа Госвами, в ушах его молитву, я завершаю свою Шрадха Пушпанджали, свое подношение Шри Нитянанде Прабху. And I am praying that we can all meet again very soon on February the 24th in Navadvip Mayapur Dham for Navadvip Dham Parikrama. И я молюсь, чтобы мы все с вами снова встретились и вместе начали, вместе произнесли Санкалпу 24 февраля в Навадвип Дхаме и вместе совершили паломничество по всем девяти островам. Hear and remember the nectar of many, many more pastimes of Nityananda Prabhu. И там мы сможем слушать и пометовать нектар многочисленных лил Нитянанды Прабху. And then the parikrama will go until the 1st of March, and then the next day we'll be transferring from West Bengal up to Uttar Pradesh in the north, and we'll relocate in Vrindavan, and from the 4th of March to the 15th of March we'll have our Vrindavan spring retreat. Парикрама будет проходить включительно по 1 марта. Мы вместе переместимся все во Вриндаван. 3-го будет выходной. И с 4 марта начнется Вриндаван ретрит. Будет проходить по 15 марта. So pray to Nityananda Prabhu now. Oh, Nityananda Prabhu, I am like a dwarf trying to touch the moon. But be merciful to me. Help me make my ticket and visa to go to Vrindavan and Navadvip. Все поскорее молитесь Нитянанде Прабху, говорите, я жалкий карлик, который пытается допрыгнуть до Луны, но Нитянанда Прабху, ты всемогущий, и ты самый милостивый, помоги мне, пожалуйста, попасть в Навадвип Даму, посвящай мне во всем. Джай! Шрила Прабхупада ки! Джай! Патит Павана Памарама Даял Према Дата Падмавати Кумарси Нитянанда Прабху ки! Джай! Prema Purushottama Sachinandan Gauranga Mahaprabhu ki jai. Bale Vrindavan Bihari Lal ki jai. Varasani Wali ki jai. Jai Jai Sri Radhe. Gaur Premanande Hari Hari.